Здесь затон есть, лодочный причал. Он 7 лет там просто. Был брошен, вырезанный, вандалы повырезали кабеля, побили окна. Я 9 лет проработал на метеорах. Пятый, потом пятый списали, 46-й мы получили, самый последний. Это были элитные и корабли, и попасть, работать на них было очень непросто. Вот эта разруха, которая развалила все, то я бы с метеоров вообще не ушел бы. Это была сказка работа. Двигатели перебирались на киевском судоремонтном заводе. Вот это основные энерго и кресла с Греции. Кое-что с базара. То есть всем миром восстанавливают. Кресла, которые пришли из Греции, чтобы приняли вот такой вид новая технология. Мы обрезаем старые. Потому что восстановить, э, обтянуть, как раньше, было уже невозможно. Поэтому делаем лишнее все снимаем. Делаем новую обливку. Здесь вот. На секундочку. Вот кресло командира. Тоже этот ребята восстановили. Вот часы тоже с Греции пришли. Судовые, настоящие, метеоровские. А вот это перекладываются рули. Вдоль корпуса закреплены протекторы, специальный сплав, который разрушается при воздействии токов, которые блуждающих. Они разрушаются, благодаря этому корпус не разрушается. Но в интернете искали, пока вышли, пока договорились, пока они сварили. Да, месяца два прошло. Вот вам дало следы, когда они вырезали кабеля. Нам теперь пришлось с рубки вызванивать каждый провод. Вот висят бирочки. Мы вызваниваем, потом машину до горща. Все это, насколько каждый проводок вызвонить надо. Только ради того, чтобы кто-то захотел на пару бутылок водки сдать меди. На сердце корабля машинное отделение. В былые времена, когда после зимнего ремонта первый пуск механик делал и пошел дым, в конце дня капитан накрывал стол в честь того, что пошел дым. Это уже корабль живой. Когда сердце забилось корабля, двигатель завелся, это уже живой корабль. Ну, я думаю, запустим. Иначе зачем было браться за это дело? Я сейчас прихожу каждый день, вот открываю его, и для меня как и не было развала вот этого. Для меня кажется, что эта навигация продолжается, крылатого флота. Ну не знаю, где он будет. Я-то хотел, чтобы он в Запорожье остался. Хотел выйти на мэра города, чтобы, положим, наши предприятия купили его. Пусть на всех один для города. Но от мэрии пришло мне письмо. Громада Запорожья не может взять на баланс ваш метеор. Хотя я от всего и не предлагаю. Корпус надо с внутри по трюмам пройти все швы, потому что от времени заклепки послабли. И чтобы он больше не потек, надо кистью пройти все швы, залить вот эти все микротрещины там. Ну и все, и на воду. В основном дизайн остался, облицовка.